Ты знаешь, так хочется жить, наслаждаться восходом багряным, жить, чтобы просто любить всех, кто живет с тобой рядом. Ты знаешь, так хочется жить, просыпаться с тобой на рассвете, взять и кофе сварить, пока еще спят все на свете. Хочется жить, как не напишут в газете, взять и все раздарить, жить, чтобы помнили дети. Ты знаешь, так хочется жить. Всем объявить, я вернусь, даже если прибило. Макс. Ой. Спасибо. Ой-ой-ой. Поехали отсюда. О, один бомба. Блин. Он погибает, товарищ. Он чай Наташа сделает. Слезай уже. Я не могу. Я застрял. Я, кстати, без травмы. Я без тебя, если что, не поеду никогда. Поехали воевать. Блин, придется воевать. О, давай. Сейчас еще попробуем. Я тогда останусь здесь, потому что я не спойлеру. А так мы можем вместе повоевать. Я, кстати, могу целиться через тебя. А то что, минус? Не, мы зацепились так. Ну, пойдем. Ты на прицеле, если что, висишь. Я буду назад отстреливаться, мне назад будет удобнее. Сейчас попробую переключить на колесики, может поможет. Не. Не дергайся, я все не издеваю. Ты, по-моему, не успел пострелять. Ну что у тебя там сзади болтается? Тихо-тихо. Вверх ногами. Капец какой. Я не ожидал такой ситуации. Не задумался даже об этом.